она может быть хочет и ваш этаж еще загарить. да, да и, и, я спрашиваю, сколько вас спрашивал церковь, да. да третья квартира а, а, а это моя трехкомната, только у меня цифра 2 она, она не такой квартиры не, не, не имела да. ЖЭП пишет только вторая и, и четвертая да. Две Значит, она квартиры. хочет э, загарбать что-то да. по, по да. бизнесу чем она занимается? Предпринимательская деятельность. Ремонт мягких меблей, перетяжка. Да. Как ее фамилия? Бондарчук. Фоб Бондарчук. Да, это имя, отчество, я не помню. Мария Витальевна. Витальевна, да? Да. Это уже другое дело, закон, Дело незаконное. в том, что у нее четвертый муж на Киевской 74, там тоже салон и делает перетяжку мягкой мебели. Так она с ним судится. Он прожил с ней 4 года, когда он узнал, что она сделала убийство в этой квартире собственного мужа. И прокуратура должна была вынести постанову, ну, криминальную страну. Она продает автомобиль и закрывают. Так она... Мы можем с ним встретиться? Нет, он умер. Полгода назад он умер. Четвертый муж, и да. четвертый умер. Она... Заставили... Кто-то может подробнее рассказать о всех четырех мужьях? Да, может. Еще взять, там, есть взять, там сейчас Мы не спугнем никого. Он захочет судит. говорить? Да. Судится, хочет отобрать эту фирму, его уже нету. А она еще судится. Мы ходили до этого дяди. Так она спокойным мужем, что ли, судится уже или с кем? Фирма да, уже хочет отобрать. Хочет отобрать. А кто-то еще претендует? Нет. Нет, там взять. А ну взять Нет, сказала, так на жене осталось все. Не... Он, когда я с а с собой свитка и идем туда. Когда все он... У... Все такие дворники были выше. А говорит, пока рушничок, вы сказали, такие-то, такие-то не сплачивают податки. А я за голову взялась. Я была на работе. Я, я не звонила. Я угу. не знаю за эту фирму. Я вообще не знаю. А отца женщина расскажет: а чем занимается эта фирма? По ремонту мягких меблев. Все ясно. Это она хочет моими руками нагреть своего мужа. Угу. Вы поняли? И я пишу, прошу справа на разглядах. Уже пятого, что ли, Четвертый. Который О, живой Нет, он меня умер. Да, он был живой. Без... И что я к нему подошла? Да, И что я подошла? Я говорю, я против вас, ничего mm -hmm. не имею. Я вам не платила, я вас вообще не задавала. Я сразу говорю, пока адвокат, если вы проконсультируетесь с адвокатом... Ну, я пока э, был, взял материалы по криминалу. Порушил судья по 125 Я подивлюсь, что там можно, как можно. Можем мы ускажем постанову, может все. Но пока э, на сегодняшний день Вона брала, які тоді факт ну, тому писала заяву, що неї били, направляли неї в смену обстеження, є заключення смен, що я там я в неї сидела, отакі да, от в цьому. Тепер будемо дивитися е, е, з наших сторони які там світу, то тобто з чим його можна крити добивати. Конфлікт був взагалі так, по житті какої-то швидко? Не, а, не, було, не було, не було, не було. То есть идет чисто прятать, да. да? Сначала на мужа, на дочку, на меня. Ну я не знаю, муж сразу сказал, она провоцирует. А -а -а. Ничего не делаем, ничего не делаем. И мы почему начали фотографировать, чтобы у нас а -а -а. была доказательная база. Поэтому а, а -а -а. что-то, допустим, сразу вот так что-то сказать. Я, я на решаю значит, если она. Да, да. Но, но я... Теперь... Так як вона писала, наприклад, в порядку статті 127, це 27, 177, тут вона виконана доволі Грамотно, грамотна, да? ну більш-менш одне. По-друге, хтось неї підказував синяки, що таке синяки пожила, я вже говорив і пояснюю, що таке пожила жінка, синяки, мало того десь. Іли да. хто там мало ли йшов. Mm -hmm. Тим но... не в заключенні нуля вказує, що вони є. Вона їх зібрала і подала в суд. Суддя прийняв рішення. На підставі, тут свідки не не вона двох свідків В принципі, суддя на сьогоднішній день правильне рішення прийняв. Що є смерть, є свідки, є все. Що? Що э... мені грозить? Срок чи Ні, це тут немає сроку по 25 Тут йдуть, штрафи, і вона заявила врання, шкоди, то і що. Це може бути, це сугубо фінансове наказання. Тобто можна судитися все життя? Так, там може бути. 25-го ніхто неї не без суду там. Зрозуміло. У Це абонєр, випадково. Да. Так. Але... Ні, Но... епізод за епізодом. Так, да, поэтому, що, допустим, з нашої сторони, я підумів. И потом на меня началась облава, меня начала милиция по городу вылавливать, чтобы значит, по ее заяве меня упытать. А что по городу? Что, что значит по городу вылавливать? Ну, я на работе работаю, они ко мне подъезжают, садитесь в машину, я вас завезу. Э, вы должны писать повязывание. А я, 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 к вам не сяду. Конечно. Я к вам не сяду. И ну, я по этому поводу писала для Я писала, что вот такой-то номер, вот такой вот Я писала, и потом, когда я к ним пришла, то я сказала, что я освобожусь, я к вам приду. И я пришла, и он тут же набирает Бондарчук. И ця, тут же стоит и наблюдает, как он меня допрашивает. И пишет через строчку. А я... Подпишите. Я решил. На какой улице у вас милиция? Малодержительская. А где, ну, в смысле, дом какой? Администрация, я работаю. Ага. Да. И областная администрация? Да, да, областная. И вот... А когда это было? Прямо на улице. Да, поработать. да, да. Машина, да. Рецепт, Вот, и вот и решение. Вот смотрите, что она сделала. 18.03.09. 30. сессия дает безоплатно передачу властных землю. Да, а нас нету. Я єдиний власник, який да? не потрапив в цю приватизацію. Вона да. вже єдиний власник. Хто правильно написав? Там ніхто, і вона не потрапляє. Да. А та, яка там ні слов, ні духу. Каленський підписав, да? да? Ви розумієте, що творіться? І Шелученка. Да? І да. ми пішли на прийом до Шелученка. Ми це розкопали. Шелученський голова. И вот. она вызвала ребенка... Это, это вы брали копию сами, да, по западу какому-то, или откуда она вас взяла? Это да. сюда, сюда. Сюда, понял. Но это самое, когда э, я поняла, что меня тут нету, она я ее вела, я ее мое. да, вы понимаете, что службовая а группа, Она, группа, она, группа, она уже может, может и так не стать где-то. Вы понимаете, и что, и, и, и а. такой скандал а. утворила, и она вызывает а. ребенка, и вызывает Юлю Баташевскую, а. а, да. и она говорит, когда вы их хотели внести? Они в следующей сессии. Следующая будет в шестом месяце. Вы что себе думаете? И они вносят э -э -э, внеплановую сессию да. в четвертом месяце и нас долучают. Нас где вот это. То как? А кто-то побегал с убаски, да, А это помилочка пишется. Что, когда я пришла, написала, узнаем с материалами справы, то там сказал, судья... Гуменюк, мы вас будем вылавливать милицией и приводить сюда в судовое заседание. Я говорю, я же злочинка, я вас. На каком основании вы меня будете милицией приводить сюда? Потому что он принял неправомерное решение, сейчас он взвельнився. И высший суд сейчас зупынив. И высший суд, суд мы подали. Мы да. высший суд подали. Высший суд зупинил решение Кочетова. и а, розгляд, да, да, да. да, да. И вот мы ждем эту бумагу. Это по вам по криминалу, да, или по чему? Не, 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 нет, нет, по земле. По земле. забирается, а Давайте вернемся. Меня интересует коррупция, криминал, участие в милиции. Ну, в чем лучше ты за все у Вы... Ну, ну сколько смотрел Сыпчук? Сколько раз приходил? Он пишет заяву, и... он приходит. Да. И частного, мая, да. счастный, мая складу зло. Так, да, а а быков нам дал воду. Мы заплатили тысячу гривен. Он ей продал этот подвал. Так, кто такой Быков? Ну, криминальные, я не знаю, Десять человек посадили, а он отмазался. Ну так. орган какой? Нет, это не орган. Это просто э, менты, и он э, в подвалах. Кто такой быкал? Спрашиваю да. второй раз. Из какого он учреждения? Он, Хотя бы он, очередь, он никогда так. не работал. Да. Они выбивают квартиры. Значит, безработный. Вышибал, Кримин... да? да? Криминал. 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 Они, дело. Они, забирают полуподвальные помещения, да. э, влаживают копейки, да. продает О, и это продает, продает за не, несуществующим адресом. Вот. уже подробности Где? идут, Где? Да. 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 да, он этим зарабатывает. Это да. уже другое да. там да, идет. Он кормит милицию. Понятно. когда я она позвонила и сказала, что э, Гуменюк звонит в 15, это, ну, я не помню, какой там участок, э, что по поперушничок не сплачивал податки. Гуменюк это... Я, я. Так, это вы. Понятно. А я была на работе, я, меня вызывают, а я... А вы я тоже предприемец, да? Нет, нет, нет. Дворник. дворник. Ага. Назовите себя, пожалуйста. Быков Владимир Михайлович, 55-го года рождения, уроженец города Житомир. Что хочу сказать по поводу подвального помещения, которое находилось у нас в собственности, полысинка 13. Мы с супругой купили подвальное помещение, провели упорядок. Потом э, продали по дарственности, передали... Э, продали Костюковый. Костюковой Светланы. Продали законно, абсолютно, там никаких... Не может быть и. Вот. По поводу гуменюк, это аферистка. Фармазонщица, как говорил Владимир Высоцкий. Обманывает всех, пишет уже два года просто слов нету. Еще что про нее можно сказать? Ну, занимается вот клеветой, не дает людям просто жить. С тех пор, как появилась, пишет по всем инстанциям, на все и на всех. И на Бондарчук пишет. И просто... Слов нет. Настолько непорядочный человек, что... А какой смысл на какую-то материальную выгоду от этого получать? Дело в том, что когда она появилась, она что-то там начала воевать с Бондарчук и хотела меня склонить, чтобы я воевал на ее стороне против Бондарчука. Маша. Ну, я Значит, не это хотела... стиль, стиль жизни, да? Да, наверное? это стиль жизни. Вот хочет еще, видно, над этом подзаработать. Еще меня склоняла кое-каким фокусом, но я тоже отказался. В смысле? Каким фокусом? Ну, типа эротики, что-то такое. Не могу грубо выразиться. Uh -huh. Так значит, вы не бандит? Да ну какой же я бандит? Какой-то бандит, как она утверждает. Если я продал помещение, которое принадлежило мне официально, продал, и что-то бы не так и незаконно сделал бы, понимаете, что меня бы очень быстро поставили на место туда, куда, допустим, следует быть человеком, который нарушает oh. законы. Никакой oh. я не авторитет.